Набор для вышивки бисером упакован в картонную коробку, в которую вложены обращения к рукодельницам, натуральный художественный холст с рисунком схемой, подборка бисера, бисерные иглы, инструкция по вышивке на двух языках – русском и английском. Определяем фрагмент, который будем вышивать. Сопоставляем цвет обозначенного кружочка на схеме с его номером в цветовом ключе и цветом бисера под этим номером в подборке бисера. Находим на схеме фрагмент, который должен вышиваться швом «Монастырский». На схеме он обозначается кружочками, а в инструкции описан и показан на рисунке 2. Сворачиваем холст в рулончик до места, где будем вышивать, и закрепляем с двух сторон скрепками. Пришиваем первую бусину. Закрепляем нить на изнаночной стороне. Прошиваем первую бусину повторно. Пришиваем первый ряд бусин в соответствии с описанием шва «Монастырский» в инструкции. При вышивании последующих рядов следует соблюдать единое направление пришивания бусин, чтобы все бусины смотрели в одну сторону. На схеме овалами обозначены места пришивания бусин швом стебельчатый. Находим в ключе цвет, соответствующий цвету вышиваемого овала, и под этим номером выбираем в подборке бисер. Подробное описание шва стебельчатый в инструкции и на рисунке 3. Пришиваем первую бусину. Закрепляем нить на изнаночной стороне и прошиваем первую бусину повторно. Пришиваем следующие бусины. Для вышивания бисером используется одна и та же нить для пришивания бусин разного цвета. В конце вышивки нить вывести на изнаночную сторону и закрепить узелком. Отшитая готовая работа выглядит таким образом. Приятного вам творчества с компанией Абрис